есть еще один аспект, который говорит о Путине и об его отчаянии и непосредственно связан с экономикой. Да, пока деньги есть на войну и платить СВОшникам, это одна картина. Когда деньги заканчиваются, а воевать все равно нужно, тогда нужно еще более бесплатный ресурс. И экономисты часто говорят, что под окончание денег пойдет мобилизация. Про мобилизацию сказал вот совсем недавно и вами упомянутый глава украинского ГУР Кирилл Буданов. При том, что просто так, вот что она будет там завтра, мне кажется, что перестали говорить уже с 2022 года, слишком много было прогнозов, когда может произойти следующая волна мобилизации, а вот сейчас Кирилл Буданов говорит, судя по всему, она может действительно состояться скоро. Я видела и представителей Легиона Свободы России, не только которые рассказывали о том, как сегодня выглядит математика стирания российской армии, и что, несмотря на все там бравурные заявления Медведева и не только, набирают они сейчас меньше, чем стирается. Стирается, в конце концов, очень много. Там порядка 100 тысяч называлась цифра только с начала текущего года убитыми российскими солдатами, но и восполнить все эти потери действительно очень сложно. И из-за того, что у тебя не хватает этого ресурса, то есть так или иначе, Путина могут в том числе дожимать с этой мобилизацией. Видите ли вы на горизонте перспективу этого решения и что действительно должно произойти, чтобы Путин на это пошел, учитывая, что ему дорого стоила вот эта псевдочастичная мобилизация 2022 года? Смотрите, это запасной вариант всегда есть. Говорить о том, что они окончательно отказались от мобилизации, было бы неверно. Они ее могут назвать чем угодно, там частичная опять мобилизация, еще чем-то, но это тот запасной вариант, который лежит вот здесь в нагрудном кармане. Они его держат про запас. Почему? Потому что тоже так же рассуждают, что, может быть, обойдемся, может быть, контрактниками заткнем все дырки, которые нам нужны, неважно, сказать, как идет процесс контрактования, хватает денег или нет, обманем, бумажек напечатаем, но наверняка они хотят ее очень сильно избежать, но в какой-то момент это будет сделать очень сложно. Дело в том, что ведь они часто смотрят то, что делает Украина. Украина вынуждена, она ни на кого не нападала, она защищает свою землю, и поэтому мобилизация в Украине есть. Украина не может воевать контрактниками, только заключать контракты и воевать с таким врагом, как Москва. И они в каком-то смысле, считают, что, несмотря на то, что Z-пропаганда там проклинает украинские власти, ЦК и так далее, но они понимают, что в какой-то момент действительно мобилизация, то есть принудительное направление на фронт, не так, что по желанию заплатить мне деньги, я поеду, а именно принудительное останется единственной возможностью компенсировать вот это истирание. Я не исключаю, что они к этому прибегнут, но это не произойдет в 2025 году. Определенно. Резервов, которые у них есть, до конца кампании наступательной им хватит. Им хватит. Они их и затрут много. Даже несмотря на это преимущество, мы правы. В чем? В том, что, во-первых, наступающая страна теряет больше. Это всегда так. Ты сидишь в окопе, они бегут, ты защищаешься. Да, Украина тоже теряет очень много, но все-таки это меньше, чем Россия, у которой поставлена задача там от забора до заката, значит, во что бы то ни стало взять очередную деревню, да, и не считаться, а это точно, абсолютно с разных сторон мне это подтверждают, с потерями не считаться, это не ваше дело. В Москве люди, командование решит, куда, чего и как. Идите. Штурмы, мясные, фаршевые, там, неважно, никого это не интересует. Я не думаю, что до конца 2025 года они к этому прибегнут, я не думаю. Хотя некоторое ощущение необходимости интенсификации и более быстрого достижения результата им нужно для политических целей. Сказать, мы же вам говорили, что отдайте Донецкую область, война бы прекратилась, а вы не отдали, и вот результат. И Донецкую область потеряли, и Краматорск, и Славянск, а мы их все равно взяли. Но это имеет цену. Humanity, вот такую в человеческом измерении. И поэтому дело в том, что механизмы мобилизации у них все уже созданы. Они повестки по электронке рассылают через госуслуги. Они, так сказать, военный учет наладили электронный. У них многое уже для того, чтобы эффективно провести мобилизацию, просто есть. У них эти возможности просто есть. Это надо трезво и ясно сказать. Есть эти возможности. Как? Это политический вопрос. Провести новую частичную, например, мобилизацию. Им не хватает жестко где-то 300-350 тысяч.
Они в предыдущую частичную мобилизацию в сентябре-октябре 2022 года набрали около 325 тысяч. Он сам об этом сказал, Путин. Ну, думаю, это близкая цифра. Плюс-минус, но близкая цифра. Им надо еще столько же для того, чтобы быстрее получить результат на Донецком направлении, Днепропетровское, шире расширить плацдарм в Днепропетровской области и так далее. Им не хватает этого. Почему, собственно, происходит замедление контрактования и, так сказать, появления вот этих по контракту по договору военнослужащих? Ну, во-первых, те, кто энтузиасты были в провинции и в других местах, их уже нет. Они либо уже либо уже уконтрапуплены. Да? Следующий этап за контрактом. Прямо скажем, то есть были такие энтузиасты. В России на удаль легка на подъем. Такие как бы буйные, они уже все полегли. Ну, допустим, их полегло 300 тысяч. Это что, мало? Таких отмороженных. Например. А хотя полегло гораздо больше. Ну, достаточно сказать, что за первый год вообще истратилась профессиональная армия, основной состав тот, который был. И это несколько сот тысяч. Это те, кто были там части десантные, другие. Кто высаживался в Гостомеле? Это кто были? Это же не были какие-то примитивные. Это были военнослужащие, офицеры, солдаты, там были контрактники, но это были как бы та профессиональная часть, которую готовили к быстрой войне. Пришли, захватили, значит, наставили постов, комендатуру создали и расстрелами занимаетесь. Просто от души грабите там и так далее. Их уже нет. Проблема заключается в том, что да, во-первых, есть дефицит просто этого, а во-вторых, есть ограничения по крупным городам. Все-таки брать из Москвы и Петербурга им не хочется. Почему? Они не знают, как реагировать будет население. Будет ли известное возбуждение? В период частичной мобилизации их затронули, ничего хорошего из этого не вышло. Понимаете? Не вышло, потому что, как бы лучше их не трогать. В Москве разная публика. Вот. Это не обязательно, что все там, знаете, в 15-миллионной агломерации, все сплошь, значит, дети чиновников. Нет, вообще нет. Но, тем не менее, понимаете, лучше крупные города не трогать. И если мобилизация будет, то она обойдет, на мой личный взгляд, я могу что-то не понимать, Москву, Петербург, там, Екатеринбург, она обойдет. Какие-то еще пару, тройку, пятерку таких каких-то значимых городов, где лучше не стоит. Ближе к провинции все-таки. А там тоже убыль велика, там исчерпание велико. Теперь, что касается экономической составляющей. Во-первых, инфляция высокая. То, что платилось раньше, было деньгами, теперь уже нет. Цены на розничные, цены на недвижимость, а многие, значит, идут, чтобы закрыть долги, купить недвижимость хоть какую-нибудь, там, за 3, 5, 7, 9 миллионов рублей, там, суммировать подъемные с ежемесячными выплатами, как бы сейчас уже так легко не купишь, цены выросли. Это точно, кстати, я знаю рынок недвижимости. Цены выросли за счет того, что много контрактов, много денег таких появилось, фантиков, и поэтому, да, цены растут. И сейчас то, что платилось раньше, сейчас уже мало. Мне просто, знаете, что нравится? Вы знаете, показывают постоянно, вы не можете не видеть, все видят, как особенно в Инстаграме, но и в других соцсетях, там где-нибудь на Патриках или в другом месте подходит, какой тебе мужик нужен? Она говорит, зарабатывать он должен не меньше 2 миллионов. Если он зарабатывает... Я ловлю себя на мысли, они такое ощущение, что ищут все среди СВО, значит, контрактников, ищут себе хахали. Просто я там, дело в том, что, зная Россию, там 1% имеет такие деньги. Наверное, те, кто уходит на СВО, они там имеют 200 тысяч ежемесячных, там пайковые, там другие, еще какие-то там, плюс им единоразовая выплата. Тогда надо им всем инста-самкам брать просто товарища прямо с контракта СВО и норм. И, кстати, вдовой будешь быстро. То есть вообще... Вы просто смотрите, Марк, только ролики про то, сколько должен зарабатывать. А я очень люблю, там есть другая часть, какой страны не существует. Литва, Латвия, Швейцария. А это одни и те же. Это же одни и те же, которые говорят. Поэтому женщина, которая выбирает между Швецией и Швейцарией, или там Ираном и Ираком, что вы хотите с ее там 2 миллионов? Погодите, Алена, они же как бы, понимаете... Откуда же это взялось? Я понимаю, что это отдельно существующая психология отношений, перемена, так сказать, статусов, ролей и так далее. Но
Именно в России это имеет вот такое чудовищное выражение, потому что, ну, действительно, с такими деньгами сейчас для средней русской женщины это контрактник СВО. Понимаете, без обременения ты его выхватил, и как бы еще и можешь на этом получить еще и гробовые, еще что-нибудь и так далее. То есть, когда надо рекомендовать вот этим с патриарших прудов именно случку именно с этими товарищами. Ну, наверное, так. Я, опять же, я утрирую, иронизирую по этому поводу. Но факт остается фактом, что этих денег уже мало. Просто вот по экспоненте все время же растут аппетиты. Мне вот нужен такой мужичок, сякой мужичок, вот, с такими деньгами, с такой зарплатой. Вот. Так и тут. Мужичок тоже уже не дотягивается. Мужичок-контрактник, он не вытягивает, не выводит на эти уровни, понимаете? Поэтому надо платить больше. Этих денег нет. Понимаете? Этих денег, видимо, нет. И как бы Кремль это осознает, и поэтому для себя вариант, ну, не хотите добровольно, значит, пойдете без денег, понимаете? Он для себя этот вариант сохраняет, я считаю. Ну, я тогда, знаете, дополню вашу историю про этих женщин, что сейчас есть целый бизнес, действительно выйти замуж за СВОшника, Да, станет 200-м. Но так да. война же как бы давно, и за А это время... там есть такие, которые уже дважды, а и некоторые трижды вышли из И такого. некоторые вышли уже, успели выйти уже несколько раз, поэтому там есть инициатива с законопроектом, называется, господи, зачем я все это знаю, где запрещается передавать свое имущество или там, чтобы в наследство женщине доставались эти деньги, если она, значит, там с ним меньше, чем какое-то количество времени. То есть этот Да. бизнес тоже пытаются прикрыть. Вот так оно. Прикрыть, да, прикрыть. Не, ну тоже понятно, потому что, повторяю, я, опять же, ничего не хочу сказать, но допускаю, что таких очень значимых количеств, большинство или нет, но женщины, которые отправляют своих мужичков в России по контракту, это женщины, которые их не любят, которые их не ценят, которые их не дорожат ими, да, потому что, ну, любая нормальная женщина, она своим мужчиной дорожит. Ну, зачем ты, куда ты Конечно. пойдешь? Куда ты собрался, так сказать? Тем более, когда вот такой вариант. Ну, иди работай, ну, давайте как-то жизнь, как-то вместе, что-то так социально там адаптируемся, попробуем. А те, кто отправляют, это ж какой надо цинизм иметь и ощущение, что он где-то поехал убивать, чтобы ты тут гужевалась на эти бабки, понимаете? Я думаю, что да, они защищают деньги, они не хотят в эту раздойку пускать вот этих гибнущих фаршевых в местных штурмах контрактников, и поэтому не хотят просто иметь обязательств государства перед вдовами. И они точно их швырнут. Государство в этом смысле российское, оно сильнее, хитрее, изворотливее. То есть этот бизнес потихонечку будет сходить на нет однозначно. Значит, будут искать вернуться к прежним поискам, таким, которые, значит, не на СВО отправляются, а где-то, значит, в автомастерской работают или что-нибудь. Ну, хоть поменьше, но каждый месяц. Вот я думаю, что, скорее всего, так. Знаешь, зритель подумает, что практически там больше половины программы мы вообще не вспоминаем про Дональда Трампа, дали ли мы Да. обет молчания, не вспоминаем ли мы его намеренно. Да нет, друзья, просто до этого он действительно был не с руки-то, и в конце концов я буду сейчас говорить о том, что так или иначе за время за время его президентства, да, за последние там 8 месяцев уже было. Вы знаете, Марк, что Трамп заявил, что он готов перейти ко второму этапу санкций против России. В этот момент, естественно, ушлые эксперты задались вопросом, черт, а где же первый? Первый, конечно. Первый этап. Почему он переходит ко второму? Тем не менее, значит, он это заявил, и уже позже министр финансов США Скотт Бессент заявил, что Вашингтон готов усилить давление на Россию, но ожидает поддержку Европейского Союза. По его словам, вторичные санкции против стран, продолжающих покупать нефть из России, могут довести экономику России до полного краха и вынудить Путина сесть за стол переговоров. В общем, одни сплошные надежды на то, что экономика снова и снова его к чему-то заставит. Сегодня полетели как раз в Вашингтон европейские представители, там техническая какая-то группа, тоже говорить о санкциях, но тем не менее, что это за позиция со вторым шагом от Дональда Трампа или со вторым этапом? Да все тоже. Я вот ничего нового не вижу. Сегодня Евросоюз, кстати, заявил, что готов в отношении Китая ввести санкции за покупку российского сырья. Но я здесь, вот честное слово, вот я уже много раз говорил, что ну, верить словам – это вообще последнее дело. То есть мы исходим из каких-то действий, которые должны дать основания, значит, удостовериться в серьезности намерений там, Трампа, да и Евросоюза, в общем, во многом и так далее. Проблема в том, что Трамп
Такое ощущение, делает эти заявления для того, чтобы прежде всего оправдаться и ничего не делать, вот во вторую очередь. Просто избежать необходимости. Знаете как, мы вам столько всего обещали, а вам все мало, понимаете? Вот он будет бесконечно обещать. Если ты хочешь что-то делать, тебе не надо об этом говорить даже. А зачем об этом говорить? Для чего ты это анонсируешь? Для чего ты грозишь? Но им же не страшно. Они абсолютно убеждены, что ты на это не способен. Ты сделай все. Делай молча, просто подписывай бумаги, выплевывай их, публикуй указы и продолжай это делать. Поверь, к тебе прибегут, с тобой будут разговаривать, тебя будут молить, уговаривать. Почему он это не делает? Этот вопрос постоянно ставится, но он остается открытым, потому что, ну, повторяю, от примитивных концепций в виде агента Краснова и до каких-то, так сказать, материально мотивированности Трампа, так никто не находит объяснений его поведению. Ну, может, психотип там еще, да, нарциссическому и другому. То и дело, я вот вижу, как Белому дому, там, Госдеп приходится оправдываться за Трампа. Ну, вот вы знаете, он все-таки не хочет идти по пути санкций. Вот он хочет мира, но он не хочет санкций в отношении Москвы. Он не хочет применять эти вот неприятные, ненужные меры. А что он тогда хочет, тогда непонятно. Он хочет прекращения войны, а что больше он хочет? Прекратить войну или употребить эти меры? Или не хочет того или другого. Поэтому сейчас, вот он в очередной, я буду звонить Путину, и опять жду всех к себе. Вы сколько будете собираться? Вы ебнутые, что ли? Вы сколько будете собираться? Вы чем занимаетесь? А чтобы онлайн вы не можете провести в одну секунду. Все, договорились, пошли работать. И не надо ни о чем говорить, не надо ничего анонсировать. Не надо бесконечно обсуждать, там нечего обсуждать. Вы все обсудили уже за 3,5 года. Ну нет вопрос, который не обсудили, даже за эти 7 месяцев. Вы уже всем все понятно. Все обсудили. Зачем вы это делаете? У меня другого объяснения нет, кроме как выгоды чисто для маневра, так сказать. Вы не думаете, вот, избиратели американские, я вот не забыл про свои обещания в 24 часа войну прекратить. Вот видите, я вот ему пригрозил в очередной раз. Но уже это перестало работать. И хуже того, когда ты много грозишь, но своих угроз не исполняешь, то та сторона, которая является объектом, да, этого воздействия, она не воспринимает тебя уже серьезно никак. И даже если ты сделаешь что-то, они изобразят, что нам не больно. А по максимуму будут работать с тобой, чтобы ты отыграл назад. Разводя тебя, обещая тебе, уверяя тебя, умоляя тебя. Все зависит от стержня человека, больше ничего. Ты это делаешь или ты это не делаешь? Выбери хотя бы что-то одно, прояви себя как мужик. Вот и все. И уверяю вас, вот это неверие в собственные силы в комбинации с нежеланием, она ведет к самым наихудшим последствиям. Трамп уже прослыл самым слабым президентом. Ему, чтобы с этой точки уйти обратно в позицию силы, надо совершенно неимоверно действовать. Там, я утрирую, передать атомную бомбу Украине. Ну все, я долго предбежал, а тут вот решил боеголовку им подарить. На, Зеленский, иди сюда, на, бери. Ну вот так уже надо сделать. Ты довел до степени амплитуду, когда нужно для того, чтобы доказать обратное, завести маятник максимально далеко. Максимально далеко. Ну хорошо, не атомную, но ракеты дать, 1000 ракет Томагавк. Я утрирую. А тем, что он в очередной раз грозит, он не производит никакого эффекта. Москва ведь специально демонстрирует, что она вот как бы с этим Си Цзиньпином. И Москва глумится над всеми его предложениями. Хорошо, вот мы, говорит, на двоих, на троих встретимся с Зеленским. В Москву, говорит, приезжай, Зеленский. Ха-ха! Ну, правильно, Зеленский отреагировал, а ты приезжай в Киев. Не, из Киева Путин точно не уедет. Зеленскому они еще могут обеспечить проводы, а вот из Киева тут даже Зеленский не поможет. Там другая обстановка, конечно, все, это в один конец. Не, ну это понятно, никто никуда не поедет, но сам факт. По ощущению того, как люди готовы разорвать его на куски вместе с ФСО, с его чемоданом для кала и так далее. Это ясно. Да? Значит, но тем не менее, символ здесь в чем? В том, что он это Трампу говорит. Хочешь на двоих встречу саммит, на троих, ну вот Москва. Он же глумится над ним. А Трамп, значит, вытирается. Значит. Нет, говорит, мы тут заговоров не плетем в Пекине. Ну вот же, ну как, ну погодите. Ну разве кто-то этого не видит? И мне больше всего нравятся эксперты. Они серьезно обсуждают, да, это интересно. Это такое предложение, такое предложение. Они глумятся. Они просто глумятся. То есть он довел до этого уже глумятся.
Так не было 20 января. Я находился в Америке, наблюдал за реакциями Москвы, когда Трамп там бешено водил глазами и говорил, что мы тут и на нефть понизим и так далее. В Москве была более такая осторожная реакция, более заискивающая, более, ой, вы великий, вы прекрасный, если бы не Байден, вообще войны бы не началось. Они у вас победу украли. Да-да-да, Дональд, да. Вот же как было. А сейчас уже даже и этого не звучит. Сейчас даже этого не звучит. Они уже даже риторическую форму изменили. Да это. Вот оно как, до чего довели-то. А ведь предупреждали, говорили. Я уж сейчас не буду по новой перекручивать с отрывом Москвы от Китая. Ну что, оторвал? А теперь обижен. Ну я так оторвал. Ну вот так же это выглядит. Ну что это за американский президент, который не может... ну так, ну хорошо. Я вообще больше ничего говорить не буду. Не надо ничего говорить, не надо больше никаких совещаний. Все уже отговорено. Но я, как уже сказал, мой прогноз, я в это не верю, понимаете? Я не верю. Я считаю, что, вера – это правильный глагол, потому что, знание – это более мощный, но знание – это следующий этап. Но пока мы ничего не видим, никаких предпосылок. Я вам еще хочу сказать, что 10 октября еще очень будет смешное. Сначала 7 октября, день рождения Путина, да, посмотрим, Трамп поздравит или нет. Ну, бог с ним там. Ладно, может и не поздравит, хотя, думаю, скорее всего, поздравит, как в частном порядке, там, Витков пошлет. А 10-го ему не дадут премию мира, Нобелевскую, Трампу. Ее не дадут, отнесите мои слова в банк, получайте проценты. Когда ему не дадут, надо будет как-то среагировать, правильно? У него несколько есть реакций. Промолчать, ничего не говорить Трампу. Но это не наш Трамп. Это не наш Трамп, это другой какой-то Трамп, которого мы никогда не видели. Второй вариант – это, сказать о том, что кому вы, блядь, да, и я тут главный миротворец, а вы мне не дали. Вы все скоты, и я против норвежского стортинга включаю санкции. Значит, и всех, значит, больше вас не пущу никуда. Это второй вариант. Третий – это, сказать, что тоже на Трампа не похоже, сказать, ну что ж, значит, я не заслужил и, так сказать, принимаю благодарно, что даже главу государств, которые меня рекомендовали в качестве лауреата, значит, это не мое. Значит, не надо мне этого ничего. Вот. Но это интересно будет. Между 7 и 10 очередное фиаско Трампа. Да? Очередное фиаско. Поздравление с днем рождения, поскольку Путин поздравлял с днем рождения Трампа, вы понимаете. Здесь алаверды уместно. В представлении Трампа, что поздравить, сказать, спасибо, дорогой друг Владимир, ты меня поздравлял, я тебя тоже поздравляю. Вы не подумайте, что я, значит, симпатизирую войне. Нет, просто у меня хорошие с ним отношения. Вот. А второе – это вот реакция на неполучение Нобелевской премии. И более того, ее дадут какой-нибудь малали 15-летний. Там, типа Грети Тунберг дадут, понимаете? Чтобы еще смешнее было. Вот они, норвежцы, это сделают. Какой-нибудь Грети Тунберг дадут Нобелевскую премию. Я услышал. Какой-то либо трансгендер, либо небинарная личность. Сегодня Трамп заявил о том, что существует два пола, женский и мужской, то есть он продолжает свою гнуть линию традиционных ценностей. Вы понимаете, традиционные ценности – это очень хорошо, и консервативный подход замечателен. Но это не самое главное. В конце концов, человек считает себя колобком или ежиком, это его личное дело. Или там квадробобером, или квадробером. Там, будь кем хочешь. Если только президент США занимается не только квадроберами и полами двумя гендерами, но все-таки делает все остальное правильно. Все-таки в конечном итоге именно это имеет значение. Беда с Трампом, что он готов все силы ухнуть в доказывание наличия двух полов. Мне, например, тоже ближе два пола. Но я не вижу в этом терминальности, что обязательно нужно всех причесать, понимаете? Если это не мешает жить остальным людям, да будь ты хоть марсианином, хоть там 10-м полом, вообще наплевать. Вообще плевать, как человек самовыражается. А у Трампа это заменяет его недееспособность внешнеполитическую, отчасти внутриполитическую. Все, что он начинает, все как-то ничем заканчивается. Он на Марс собирался полететь. Понимаете? Куда там? Какой нахрен Марс? Вот. Поэтому на самом деле я, в общем, склонен думать, отвечая на вопрос, что вряд ли мы увидим какие-то реакции более иные, чем то, что мы уже видели со стороны Трампа в отношении Москвы.
Это все очень начинает напоминать день сурка и дежавю, потому что вы правы, все уже было, телефонные звонки и разговоры с Путиным были. Мы можем даже с вами экспериментировать, да, с прогнозом, что будет в посте, который выйдет там до или после телефонного разговора. Дональд Трамп сказал, что он с Путиным поговорит буквально на днях, поэтому я предполагаю, что уже к четвергу, возможно, появится какая-то новая информация, новая в плане самого разговора, а не того, что там появится какая-то новая суть, и мы это обязательно обсудим. Но нет сомнения, что разговор будет хороший, отношения с Путиным прекрасные. Путин очень хочет остановить войну, но просто пока что не получается. Это все то, что мы слышали от Дональда Трампа, и посмотрим, насколько текст будет в этот раз переписанный.